НПП-эколог представляет светозвуковое устройство ТРН-7. Изделие ТРН-7 предназначено для применения правоохранительными органами Украины с целью пресечения противоправных действий путем временного подавления психоволевой устойчивости световым и звуковым импульсом высокой интенсивности. Изделие может применяться как на открытой местности, так и в закрытом помещении. Изделие состоит из герметичного полимерного корпуса, заполненного фотосмесью, и предохранительного пускового механизма. Предохранительный пусковой механизм в момент броска отделяется. Технические характеристики. Габаритные размеры. Высота 135 мм. Диаметр 60 мм. Масса в снаряженном состоянии 158 грамм. По согласованию с заказчиком устанавливается время замедления 2 плюс-минус 0,5 секунды, 3,5 плюс-минус 1 секунда. Минимальное расстояние применения до полутора метров. Сила звука на расстоянии полутора метров 165 плюс-минус 10 дБ. Сила света не менее 10 миллионов кандел.